Здорово, народ! Сегодня мы с вами играем не менее крутое соло, чем риф из этой песни, а именно ZZ Top I Gotta Get Paid. Так, там такое грязное соло, до конца, конечно, разобраться в нем практически невозможно, но мы с вами попытаемся сыграть структуру, да, и там есть некоторые лики, которые прям отчетливо слышны. Так, начнем с первой фразы. Мы с вами играем из-за такта вот такой вот бенд. Как бы два раза мы его туда, вау-вау, вот так подстегиваем, и он у нас входит как бы в первый такт. Заранее. И вот сюда в первый такт. Так, значит, за ним сразу фраза. Вот такая вот по пентатонике. Здесь у нас ре минорный. Так. И потом сразу. Обратите внимание, не сюда, а вот именно вот сюда вот, в полтончика. Так, вся фраза. Так, нормально. За ней. А, такая же практически ритмика, но уходим вот сюда, в бенд с 13-го лада первой струны. Так, давайте сыграем все вместе. Дальше очень такая сложная фраза, начало непонятное, начало примерно вот такое тоже по пентатонике здесь. Примерно типа того, куда-то сюда мы идем. Далее, фраза более-менее понятная, она у нас звучит так. Так, давайте посмотрим. Мы идем с вами по блюзовой гамме, заходим вот сюда. В 12-й лад. Потом дальше мы с вами идем 12-10. И смотрите, вот такой бенд и пулов на 10 лад. Вот так. Так, поехали. Видите, да? Какая смачная красота такая. Прям блюз, рок. Так, и дальше мы с вами идем. Сразу прям, смотрите, кладем палец. Вот этот третий, вот сюда на 12 лады. И идем вот сюда в 10. Так, я сыграю пока без флажолетов. Так, смотрите. Потом мы этот палец перекладываем на 12 лады туда дальше, на 4-5 струну. То же самое играем. Два раза, видите, у нас этот паттерн повторяется. То есть, если сыграть по нотам, смотрите, будет как. Видите, да? Только, видите, да, вот с этим вот, с таким как бы баре. И дальше, смотрите, у нас тут слайд вниз. Играем сюда опять. Так, еще раз. Только добавляем небольшие флажолеты вот здесь, ближе к бриджу мы с вами их играем, вот тут. И играем вот эту фразу. Так, еще раз. И без флажолетов. Так, поняли, да? Дальше с 8-го лада мы идем наверх. Опять слайд. И вот сюда в 12. Так, давайте все вместе. Так, видите, да? И только добавляем флажолеты. Так, и идем за ней. Вот такая фраза, смотрите. Вот, видите, только с флажолетами. И в конце бенд вот сюда наверх. Так, давайте сыграем все вместе с той фразой. Так, давайте еще раз. И сыграем полностью все соло. Thank you.
Что ж, вот такое вот соло. Надеюсь, было просто и понятно. Что ж, увидимся в следующий раз. Пока.